Декабрь 24 года. Находимся на Карибах, на американских Виргинских островах. Это архипелаг, конкретно сейчас на острове Сент-Джон. Такой красивый бухте, залив, красивая вода. Отличный пляж, большой, тянется в большом расстоянии. Пальмы, конечно. Очень красивый берег. День теплый, солнечный. 27. Солнце, правда, печет. Карибская, острая, мелкая вода. Она только мелкая, спокойная. Спокойная, а больших волн нет. Плавать можно вдоль, сколько угодно. Красота. Красота. Слов нет. Декабрь.